Кажется, петлички вообще были не нужны, наверное. Как и наушники. Ребята, всем привет! Мы сейчас на шоу «Без слов». Сегодня у нас в гостях глухие ребята. Это у нас справа Сергей, слева Таня Кожевникова. В принципе, это ее друг, сопутник, переводчик, может быть, где-то даже и брат. Сегодня будем играть в ту же самую игру, в которую играли в предыдущих выпусках. Тане я буду показывать слова, Сергею буду говорить. В принципе, я думаю, все будет интересно, поэтому поехали. Еще раз объясняю правила для тех, кто не знает. У меня есть слова, которые я буду ребятам говорить, либо показывать. Они должны будут их угадать по объяснению с помощью губ. В этом заключается интерес этого шоу. И самое интересное, мы сегодня проверим, насколько профессионалы, которые у нас не говорят, могут правильно показать это на губах. Также у нас есть небольшое наказание. Если человек, который объясняет, не может объяснить, я ему даю вот такую маршмелку, и ему становится сложнее объяснить слово, которое я ему укажу. Итак, ребят, кто будет первый? Кто будет первый, говорит. Давай. Давай. Ура! Это получается, кто у нас первый? Таня. Ребята, смотрите, сейчас будет первый раунд, и прежде чем он начнется, хочу сказать, что у Сергея отключен наушник его, поэтому мы наушники, в принципе, никому не вешаем, ни Сергею, ни Тане. И да, ребят, я тут кое-чему научился. Меня. Ура! Это называется «Меня зовут Пашка». Наушники Таня не будут давать, сами понимаете почему. Серега, готовься. И чуть не забыл про главное правило. На ответы каждого из участников у нас есть 3 минуты. Показываю Тане первое слово. До лучука. Ты нам проговаривай, а ей показывай. К. Ко. Лу. Полное слово. Колючка. Почти еще одна буква. А, колючка. Да, ура, ура, ура. Да. Следующее слово. Паровозы. Да. Второе слово. Ура. Мы отгадали. Следующее слово. Не забывай говорить тоже. Показывать. Листвина. Лис. Лист. Ви. Два. В. Листве. Лист. Все, следующее слово. Выигрыш. Нет. Выигрыш. Последнее, что я понял. Давай еще. У нас таймер подошел к концу, но давайте мы еще одно слово последнее сделаем. Давай, Серега, последнее слово. Давай. Электро.